Так, Bien-aimé, Dieu est bon. возлюбленный Бог благ, Et nous sommes vraiment dans sa grâce si nous pouvons approcher sa présence. и это настоящая большая благодать приходить в Его присутствие. Et je me préparais à prêcher depuis hier И я с вчерашнего дня готовился проповедовать. et je ne serai pas très long aujourd'hui. И сегодня не буду очень долго. Raison, c'est que je voudrais passer un message qui vient du cœur. Просто хочу передать слово, которое исходит из сердца. Je pense que le Seigneur m'a parlé pour que je puisse encourager l'Église aujourd'hui. Я думаю, Господь повел меня, чтобы я мог ободрить церковь. Une chose que nous pouvons dire, Одно мы можем сказать, avec lui nous allons toujours vaincre. то, что с Ним мы всегда будем побеждать. Amen. Аминь. Amen. Avec notre Seigneur, il n'y a rien qui puisse nous vaincre. Nous sommes des vainqueurs. Когда мы с нашим Господом, ничто не сможет победить нас, потому что с Ним мы победители. Ouvrez avec moi dans 2 Timothée chapitre 3 Откройте просто со мной второе послание к Тимофею, 3 глава. et nous allons lire ce que l'apôtre Paul, que j'appelle le vétéran, dit aux nouveaux combattants qui entrent dans la scène. Почитаем то, что здесь апостол Павел, который, как можно сказать, как ветеран, дает как указание молодым, которые как бы входят, можно сказать. C'est très important. Et nous allons lire à partir du verset, je dirais même 10, et puis nous allons terminer au verset 17. Ça sera mon texte de base aujourd'hui. Будем читать с 10 стиха до конца этой главы. Это будет как бы главный текст сегодняшний. Très important parce que sans cela, nous ne pouvons pas marcher parce que nous avons des gens qui sont passés avant nous. И это очень важно, потому что без этого как бы мы продвигаемся, потому что есть те, которые шли перед нами. Ils nous ont laissé ce qu'on appelle l'héritage. И они оставляют нам то, что можно сказать, как наследие. Et nous ne pouvons que suivre leur exemple si nous voulons vaincre. И как бы мы следуем их примеру, если мы хотим также побеждать. Nous lisons la parole de Dieu au nom du Seigneur. Давайте читать Слово Божье. Commençons par le verset 10. С 10 стиха. Pour toi, tu as suivi de près mon enseignement, ma conduite, ma résolution, ma foi, ma douceur, ma charité, ma constance, mes persécutions, mes souffrances. А ты последовал мне в учении, житии, расположении, вере, великодушии, любви, терпении, в гонениях, страданиях. Bien aimé, ce verset directement nous interpelle avec un si grand nombre de choses que nous devons réfléchir dessus. И только вот в этом стихе перечисляется много всего, о чем мы можем размышлять. Pour toi, tu as suivi mon enseignement. Он говорит, а ты последовал мне в учении, Tu as vu ma conduite, в житии, mes résolutions, расположении, ma foi, в вере, ma douceur, в великодушии, ma charité, любви, ma constance, терпении, mes persécutions, в гонениях, mes souffrances. страданиях. Bien-aimé, ce n'est pas un frère qui vient de quelque part qui nous parle de ces choses. Возлюбленные, это не просто какой-то там брат, который откуда-то пришел, который говорит это. Cette semaine, j'ai entendu, ma femme m'a parlé de beaucoup de choses qui se passent dans l'église à Moscou. На этой неделе моя жена мне говорила много всего, что происходит в церкви в J'ai lu Москве. certains de leurs messages. И я читала несколько из их Et ce переписок. n'est pas seulement là, partout dans le monde. Les chrétiens sont dans un moment où nous nous posons des questions. И это не только там, это по всему миру. Христиане находятся в моменте, где мы задаем много вопросов. C'est réel cette parole que Jacques a dit que cette souffrance que vous endirez aujourd'hui, elle se retrouve dans la vie de notre frère, de notre sœur ailleurs. И как писал Яков в своей книге, что то, через что вы проходите, проходят также и наши братья и сестры по всему Et миру. parfois plus que vous. И иногда даже больше, чем мы. C'est une maladie si un chrétien pense qu'il est le seul qui est au milieu de la souffrance. Это как болезнь, когда верующий думает, что вот он единственный, кто проходит через какие-то Ou страдания. alors c'est une folie si un chrétien pense qu'il n'est pas fait pour la souffrance. Или это также глупость, когда христианин не думает, что он будет проходить через какие-то страдания. Mais il y a une vérité dans l'enseignement de notre apôtre Paul. Но есть истина в том, что апостол Павел учит. Un chrétien n'est pas chrétien seulement quand il est content. То есть то, что христианин не христианин только когда все хорошо его Il n'est pas устраивает. chrétien seulement quand toute chose autour est bonne. Не только когда все вокруг него как бы проходит хорошо. Pas seulement quand le soleil brille.
Не только когда солнце светит, Mais il est chrétien même quand le soleil ne brille pas. но он остается верующим даже когда Parce que солнце не ce светит. soleil n'est pas en dehors de lui, mais c'est en lui, Jésus, notre soleil, qui doit briller de l'intérieur. Это солнце или свет не только снаружи, но также это Иисус, который как бы светит изнутри. L'apôtre Paul rappelle à Timothée une chose très importante. Апостол Павел напоминает Тимофею очень важную вещь. Il lui dit, tu as suivi de près mon enseignement. Он говорит, а ты последовал мне в учении. Vous savez, beaucoup aujourd'hui enseignent, prêchent, ils donnent des séminaires. Знаете, многие сегодня проповедуют, дают всякие семинары. Il y a des noms, des titres qu'on donne de ce qu'on va parler. И как бы есть как бы, названия, как бы, потому что они говорят. Il y a des conférences de toutes sortes. Разные конференции Mais проходят. il y a une chose qui a attiré mon attention quand je regardais ce message. Но когда я смотрела на описание, есть одно то, что как бы меня привлекло. Paul pouvait s'arrêter, je vous ai enseigné, terminé, point, final. Апостол Павел мог бы здесь закончить, просто сказать, вот ты следовал моему учению и все. Mais l'apôtre Paul dit, tu as suivi ma conduite. Но он продолжал написать, что ты и последовал мне в житии. Bien-aimé, ce n'est pas suffisant d'être éloquent et parler et apporter de l'enseignement avec une éloquence magnifique. Возлюбленные, главное не только, чтобы как бы иметь какие-то знания или уметь как бы передать красиво какое-то знание. Il y a des prédicateurs qui pourront vous parler, vous pleurer. Есть проповедники, которые могут так честно говорить, что прям слезы. Est-ce qu'ils peuvent ajouter à leur enseignement, à leur prédication, ce qu'on appelle ma conduite? Но смог ли бы этот человек сказать, что не только вот мое учение, но также и мое Nous, chrétiens, disciples du Christ, мы, как верующие ученики Христа, quand on reçoit la parole du Seigneur, когда мы принимаем Слово Бога, nous sommes réellement libres. мы по-настоящему свободны. Nous apportons le fruit digne de repentance. То мы должны нести этот плод покаяния. Nous vivons selon cette parole-là. Мы живем по этому Слову. Cela fera de nous les chrétiens. Это то, что делает нас христианами. Il y a la conduite. Это то, как мы себя Il y a le живем. vouloir et le faire en nous qui détermine si nous allons obéir la parole ou pas. Есть как бы расположение нашего сердца, будем ли мы следовать Слову Божьему или нет. Et j'aimerais que nous progressions. И я чувствую, чтобы мы следовали дальше. Il y a un élément qu'il ajoute après la conduite, il dit mes résolutions. И он продолжает здесь после учения, жития, и он говорит, и расположение. Je n'aime pas la façon dont c'est traduit en russe. Mes résolutions, mes décisions, mes... По-французски это переведено больше как мои, может быть, как убеждения Решения. или решения. À la fin de l'année en anglais, c'est what are my resolutions for this year? Quelles sont mes décisions pour cette année? C'est de ça que Paul parle. На английском всегда в конце года говорят, ну, какие же у меня будут это New Year's resolution, как бы, что я хочу делать. Donc Paul dit, tu connais mes résolutions, tu connais mes décisions et comment mes principes fonctionnent. То есть апостол Павел здесь говорит, что ты знаешь, какие были у меня как бы решения, в принципе, по которым я жил. En dépit de l'enseignement que nous écoutons à l'église quand nous lisons la parole en méditation, И то учение, которое мы слышим в церкви, когда мы размышляем над Словом, nous devons passer à la pratique dans notre conduite. это должно перейти в практику в нашем поведении. Et cela crée à nous un caractère, des principes. Quand on dit pasteur Papi, on sait que lui, il pense, il agit comme ça, selon la То parole. есть это должно перейти в то, как мы живем. То есть вот пастор Папи, он говорит, как бы знает слово, но он живет и по нему Nous так pouvons же. voir par exemple que si tu rencontres un frère qui est voué à la parole de Dieu sans compromis, vous verrez que ce frère-là, То есть если мы посмотрим, скажем, вот есть брат, который живет по Слову Божьему без всяких компромиссов, on va lui donner des noms comme si, ah, celui-là, il est le saint, le petit Jésus. то иногда говорят, ну вот он такой святой, как типа маленький Иисус. Et parfois on fait de cela une moquerie quelconque. И иногда это как бы говорится с такой надсмешкой. Mais la vérité, c'est quoi? Но истина в чем? La parole que nous écoutons et que nous entendons То слово, которое мы слышим и читаем, doit nous changer должно менять нас, pour nous donner un caractère qui devient des principes de vie. чтобы дать нам как бы характер, который мог влиять на наши цели в жизни. Et cela va faire de nous ceux qui vivent selon la foi. И это будет в тех
тех из нас, которые будут жить по вере. Et Paul dit, tu connais aussi ma foi. И апостол Павел продолжает и говорит, и ты последовал мне в вере. Bien-aimé, si ta vie, tes actions ou tes non-actions Возлюбленный, если как бы твоя жизнь, то, что ты делаешь или то, что ты не делаешь, n'est pas basée sur la foi dans la parole de Dieu, не стоит на фундаменте Слова Божьем, tu peux être en train de faire ce qui plaît aux gens, то ты будешь делать, может быть, чтобы угождать людям, ou bien tu vas faire quelque chose qui fera que les gens puissent vraiment se rapprocher de toi, или будешь делать так, чтобы привлекать людей к себе. mais en réalité tu es en train d'attrister le Saint-Esprit qui fuit loin, loin de toi. Но на самом деле ты будешь просто как бы огорчать Дух Святой и как бы отталкивать его от себя. Bien-aimés, nous sommes appelés à vivre et à démontrer la foi en action. Возлюбленные, мы призваны демонстрировать и жить по нашей вере, чтобы это было явно в наших действиях. Dans la douceur. Апостол Павел продолжает и говорит в великодушии, ainsi que l'amour. в любви. Bien-aimés, nous avons parlé de ces principes, de ces convictions des chrétiens il y a quelques semaines. Возлюбленные, мы уже несколько недель назад мы говорили вот этих как бы убеждений или характеристик христианина. L'amour est la couronne qui est au-dessus de toutes choses. Любовь это как бы та как бы корона, то, что является как бы на самом высоком Et месте. cela doit être dans une constance permanemment. Nous devons rester dans ces principes. И это должно быть то, что постоянно в нашей жизни. C'est ainsi que quand les persécutions viennent, То есть даже когда приходят какие-то гонения, quand les souffrances se pointent, когда проходим через страдания, quand les événements se passent autour de nous, когда всякие разные обстоятельства вокруг нас, cette conduite, то есть наше поведение, cette résolution que nous avons dans la foi, наши как бы убеждения в вере или наши цели ne vont jamais changer notre action dans la douceur, dans l'amour et dans la façon dont nous nous conduisons dans la vie. не будет менять наше как бы великодушие или нашу любовь, то, как мы живем по жизни. Cela, c'était juste l'introduction. Это просто как бы небольшое как вступление. Et Paul dit clairement mes persécutions. Donc il pouvait les énumérer. Il a vécu cela et Timothée le savait. И он здесь говорит то, что и в гонениях, и страданиях, то есть было больше, чем один случай. Et au verset 11, au milieu, dit à quelle souffrance n'ai-je pas été exposé à Antioche? Он в 11 стихе говорит, в гонениях, страданиях, постигших меня в Антиохии, À Icône, в Иконии, à Lystre. в Листрах. Quelle persécution n'ai-je pas supporté? Каковые гонения я перенес, Et le Seigneur m'a délivré de tout. и от всех избавил меня Господь. Bien-aimé, j'aimerais que tu comprennes. Возлюбленные, я хочу, чтобы мы понимали, Nous ne sommes pas des chrétiens de circonstances. мы не христиане просто зависимо от обстоятельств. Nous ne sommes pas non plus des chrétiens de complaisance. И также мы не христиане, которых просто хотят людям нравиться. Nous sommes des chrétiens que le Seigneur a appelés Мы являемся теми христианами, которых Бог призвал et nous a donné l'inspiration par le Saint-Esprit и дает нам вдохновение через Духа pour Святого vivre selon la parole de Dieu. жить по Слову Божьему. Notre vouloir et notre faire То есть в наших желаниях и наших действиях. se trouve basé dans la parole ou bien le commandement du Seigneur. Это должно быть все стоять на фундаменте Слова Божьего или C'est ainsi que закона Paul Божьего. dit et le dit ouvertement. Это то, что апостол Павел говорит открыто. À cause de ce qu'il était dans la parole et ce qu'il faisait pour le Seigneur, Если тоже за все то, что он делал для Господа, et qu'il est resté fidèle à la foi, и то, что он остался верным toutes ces вере, persécutions, toutes ces souffrances qu'il a endurées par-ci par-là, то есть все вот эти страдания, гонения, с которыми он прошел, tout ce que nous endurons aujourd'hui, pandémie, souffrance, perte de nos bien-aimés, то есть все, через что мы проходим сегодня, пандемия, страдания, может быть, какие-то потери, peut-être nous nous retrouvons loin de notre maman, de notre soeur, de notre tante, de notre frère. может быть, мы находимся вдалеке от
от нашей мамы, или брата, или сестры, или Je veux que tu saches que le Seigneur t'en délivrera de Хочу, toutes. чтобы мы знали, что и от всех этого избавит Тебя Господь. Le Seigneur est fidèle. Потому что Бог верен. J'aimerais que tu saches Хочу, чтобы ты знал, que Paul qui écrit ces paroles что апостол Павел, который писал эти слова, est passé par la souffrance, он проходил через est страдания, passé par la persécution, он проходил через est гонения, passé par la disette, manque de quoi que ce soit. и он проходил через недостаток, Il est passé par la faim. проходил через голод. Ce même Paul était en prison, tabassé, jeté comme un brigand, un voleur. Тот же Павел, который был в тюрьме, который был избит, находился там Et celui qui avait la menace de mort en permanence. Il avait la menace de mort. On voulait le tuer à tout moment. И как бы его повсюду хотели убить. Mais cette même personne de Paul Но этот же самый Павел dit qu'il était en constance, en permanence dans sa foi. он сказал, что он как бы постоянно держал своей веры. Bien-aimés, nous devons demeurer fidèles dans la foi. Возлюбленные, мы должны остаться верными в нашей вере. Nous devons demeurer fidèles à la parole du Seigneur. Должны оставаться верными Слову Божьему. Parce que c'est là l'inspiration qui va nous donner la victoire. Потому что это то вдохновение, которое даст нам победу. Ici, je vais lire un peu jusqu'au verset 15. On dit, or, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. И в 12 стихе написано: да и все, желающие жить благочестиво во Христе Иисусе, будут гонимы. Mais les hommes méchants et imposteurs avanceront toujours plus dans le mal, égarant les autres et égarés eux-mêmes. 13 стих написано: злые же люди и обманщики будут преуспевать во зле. Les hommes méchants seront toujours là à nos côtés. То есть злые люди всегда будут находиться. Les médisants, ceux qui vont raconter les histoires des autres, seront toujours là à nos côtés. Ceux qui vont raconter les histoires des autres seront toujours à nos côtés. Те, которые будут всякие рассказывать там истории о других или сплетни, всегда будут вокруг нас. Ils ne seront pas éliminés. Они просто как бы не избавятся из этого Mais мира. la parole de Dieu dit que, mais toi, voilà le verset clé que je voudrais vraiment souligner ce soir, le verset qui suit. В следующем стихе здесь очень важно написано. Dans le verset 14, toi, Написано: а ты. ça c'est à Timothée que Paul dit, Это toi, просто Павел говорит Тимофею: а ты demeure dans les choses que tu as apprises et reconnues certaines, sachant de qui tu les as apprises. Dès ton enfance, tu connais les saintes lettres qui peuvent te rendre sage à salut par la foi en Jésus-Christ. написано: а ты пребывай в том, чему научен и что тебе велено, знай, кем ты научен. При том же ты из детства знаешь священные писания, которые могут умудрить тебя во спасение верою в Христа Иисуса. Bien-aimé, j'aimerais que tu saches que le Seigneur s'adresse à toi ce soir. Возможно, я чувствую, знаю то, что Господь рисует это вам сегодня. Toi, Тебе. tu es appelé à demeurer quoi que se passe autour de toi. То есть мы призваны пребывать и оставаться, несмотря на то, что вокруг нас. Demeure dans la foi, Оставаться в вере. tel que tu l'as entendu prêcher, Пребывая в том, что мы, как бы, слышали было tel que tu l'as entendu de tes parents enseigner То, et что t'éduquer dans cela, нам как бы было научено родителями, tel que tu l'as entendu prêcher dans les cultes, dans une prédication, то, что мы слышали проповедано, tel que tu le lis dans la parole de то, Dieu. что мы читали в Слове Tu dois Божьем, demeurer мы должны пребывать dans cette grâce du salut-là, в этой благодати спасения en Jésus-Christ. во Христе Иисусе. Toute écriture est inspirée de Dieu 16 стих написано: все Писание богодухновенно et utile pour enseigner, и полезно для научения, pour convaincre, для обличения, pour corriger, для pour исправления, instruire dans la justice, для наставления в праведности, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен. Bien-aimé, ton inspiration se trouve où? Возлюбленные, где же находится ваше вдохновение? Ton inspiration se trouve dans CNN,
Находится ли это в CNN Ton inspiration se trouve sur YouTube avec les rumeurs du Congo? или в Ютубе со всякими сплетнями, то, что происходит в Конго? Est-ce que ton inspiration c'est Fachi Béton? И если Oui, твое dis вдохновение exactement ce que это Фачи Бету, Oui. Est-ce que ton inspiration c'est Poutine ou bien c'est Biden? твое вдохновение это Путин или Байден. Je veux que tu saches, Хочу, чтобы ты знал. nous en tant qu'enfants appelés dans la lumière du Seigneur, Мы являемся детьми Божьими, которые призваны быть в свете. notre inspiration c'est la parole du Seigneur. Наше вдохновение это Слово Божье. Parce que Paul le souligne très bien. Потому что апостол Павел это очень классно подчеркивает. Tu veux être enseigné, Он говорит, что ты был научен. tu veux être enseigné, Если ты хочешь быть научным, tu dois être inspiré dans la parole de Dieu parce qu'elle est utile pour enseigner, то есть мы тогда должны пребывать в Писании, потому что написано и полезно для научения, pour convaincre, для обличения, pour corriger, для исправления, pour instruire dans la justice. для наставления в праведности. Cela vient de l'inspiration que tu reçois de la parole de Dieu. Это все исходит из вдохновения, которое мы получаем через Слово Божье. Afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу Je приготовлен. pense qu'il n'y a pas quelques semaines que j'avais affirmé dans une de mes prédications. Я думаю, было несколько недель тому назад, когда в одной из моих проповедей J'ai affirmé que tout ce qu'on puisse faire, même si on le fait, mais sans la base d'amour, sans la conviction dans ce que Dieu te demande de faire, peut être juste une action. То есть все, что мы делаем без любви, это просто как бы пустые действия. Ou bien si tu fais quelque chose parce que les gens vont dire, tu n'as rien fait. Или если ты делаешь что-то только потому, что ты там боишься, что люди скажут, то это как бы ничто. Et je voudrais clôturer aujourd'hui cette parole avec le mot inspiration. И я хочу просто заключить это слово сегодняшнее, дать вам это слово вдохновление. J'aimerais que tu raisonnes là-dessus cette semaine. Я хочу, чтобы мы размышляли над этим в течение недели. Inspiration. Вдохновление. La Bible nous dit ici que toute parole de Dieu était inspirée. То есть, как написано здесь, то, что все Писание, оно Богом вдохновенно. La source. Этот источник, Quelle est la source de tes actions, какой же источник твоих действий, de tes paroles, твоих слов, de tes convictions, твоих убеждений, de ton vouloir ou de ton faire? того, что ты, как бы, твоих желаний или того, что ты делаешь. Bien-aimé, j'aimerais que tu saches en clôturant, Возлюбленные, хочу, чтобы вы знали в заключение, en tant qu'enfants de Dieu, как дети Божьи, nous sommes appelés à vérifier toutes choses dans la parole de Dieu. мы призваны как бы проверять все через Слово Божье. C'est ainsi que l'inspiration, Вот это самое вдохновение, c'est le Saint-Esprit qui nous parle à travers la parole de Dieu. это Дух Святой, который проговаривает к нам через Слово Ce Божье. n'est pas par hasard que Jésus avait promis aux disciples, quand j'irai vers le Père, je vous enverrai un autre consolateur qui vous parlera. Поэтому не случайно Иисус сказал, что когда я вернусь к Отцу, я пошлю вам другого, который... C'est lui qui est le maître de l'inspiration dans la vie du chrétien aujourd'hui. Это Он является господином нашего как бы, вдохновения в христианской Nous жизни. devons aimer la parole de Dieu parce que le Saint-Esprit va nous parler à travers la parole Мы de Dieu. должны любить Слово Божье, потому что Дух Святой будет говорить к нам через Слово. Je vais ouvrir une parenthèse. И я здесь открою небольшой как бы... Il y a certains serviteurs de Dieu qui se sont placés à la place du Saint-Esprit. Есть некоторые как бы служители, которые ставят себя на место Духа Святого. Ils commencent à dire aux gens ce qu'ils doivent faire, ce qu'ils ne doivent pas faire. Они начинают говорить людям, вот, как, что они должны делать и что не должны. Parfois des prophéties, des visions Иногда через какие-то пророчества или qu'eux видения, seuls peuvent recevoir. которые они как бы сами могут Et получать. ainsi, parfois, ils mettent les gens dans une dépendance, dans une dépendance dans laquelle oui, les hommes n'ont plus confiance en Dieu. Ils viennent vers eux comme des gens qui doivent parler de la part de Dieu. И они как бы заставляют народа быть в таком состоянии, где они как бы в зависимости от этого человека уже не доверяют Слову Божьему или самому Богу, а ждут слова от этого человека. Хочу, чтобы вы понимали меня. Voyons dans Éphésiens chapitre 1er. Если мы откроем первую главу Ефесянам, et nous allons lire versets 13 et jusqu'à 15. Если мы прочитаем 13 по 15 стих, nous allons voir une vérité, toujours avec l'apôtre Paul.
И здесь также апостол Павел нам говорит еще одну истину. Et j'aimerais que nous lisions, et je vais m'arrêter là. Я хочу, чтобы мы это прочитали, я на этом заключу. L'apôtre Paul, disons au verset 15, Апостол Павел в 15 стихе говорит: c'est pourquoi moi aussi, ayant entendu parler de votre foi au Seigneur Jésus-Christ et votre charité pour tous les saints, «Посему и я, услышав о вашей вере во Христа Иисуса и о любви ко всем святым, je ne cesse de rendre grâce pour vous, faisant mention de vous dans mes prières. непрестанно благодарю за вас Бога, вспоминая о вас в молитвах моих». Quelle prière l'apôtre Paul adresse à Dieu pour les gens d'Éphèse. И что же это за молитва, которую апостол Et Павел moi, en молился? tant que pasteur, И я, как пастор, c'est la prière que m'a appris qu'un pasteur doit prier de cette façon-là pour les brebis du Seigneur dans l'église. я для себя это приняла как пример того, как пастор должен молиться за свою церковь. Un pasteur, un homme de Dieu doit toujours amener les gens à être en contact permanent avec le Saint-Esprit vers Dieu. Потому что одна из целей пастора это что так, чтобы люди Божьи могли пребывать в постоянном контакте с Духом Святым. Et l'apôtre Paul dit, И апостол Павел говорит verset 17, в 17 je prie стихе, pour vous, il dit, afin que Dieu, notre Seigneur Jésus-Christ, он молится, говорит, чтобы Бог Господа нашего Иисуса le Христа, Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse Отец славы, дал вам духа премудрости et de révélation и откровения dans sa connaissance. к познанию Его. Bien-aimé, l'esprit de sagesse et de révélation dans la connaissance de Dieu Возлюбленный, вот этот дух премудрости и откровения к познанию Бога peut être seulement quand nous laissons cet esprit de Dieu nous inspirer. мы можем пребывать в этом только когда мы даем Духу Святому вдохновлять нас À travers la parole de Dieu через Слово et Божье. en cherchant la volonté du Seigneur dans notre vie à tout И moment. во всем ища волю Божью. Que personne ne soit votre source de la parole de Dieu. Пусть никакой человек не станет источником вашим места Слова Божьего. Apprenez à vous approcher dans la présence du Seigneur comme nous l'avons chanté tout à l'heure. Сделать это часть вашей жизни, это привычка приходить в присутствие Бога. Approchez votre Père céleste. Приходить к нашему Небесному Отцу. Entendre sa voix au fond de votre cœur. Ожидать Его голос в нашем сердце. Il dit que cet esprit de révélation, de sagesse et de connaissance Он говорит, что вот этот дух премудрости и откровения к познанию va illuminer les yeux de votre cœur. в 18 стихе написано «И просветил очи сердца вашего». C'est là où je dis que vous, les chrétiens, vous devez être des illuminati dans le vrai sens du mot. То есть мы, как христиане, должны быть теми, кто, как иллюминати, что мы должны освещать, давать свет. Illuminer. Illuminer veut dire c'est apporter la lumière qui met à nu tout ce qui est caché. То есть мы должны быть тем светом, который освещает то, что находится в темноте. Paul dit que nous devons être illuminés dans notre cœur pour savoir c'est quoi la volonté du Seigneur. Написано, и просветил очи сердца вашего, дабы вы познали, в чем состоит надежда, чтобы мы могли узнать волю Божью. Cela c'est très important, bien-aimé. Это очень важно, возлюбленные. Tu as le Saint-Esprit. То есть у нас есть Дух Святой. Tu es l'enfant de Dieu et sauvé. Мы являемся чадом Божьим, C'est notre спасены. Père céleste. Бог это наш Небесный Отец. Et que nous avons l'accès en sa présence à tout moment. И у нас есть во всякое время вот этот доступ к Его Et присутствию. l'homme de Dieu qui vous parle И человек Божий, который говорит к n'est pas вам, plus que vous devant la face du Père. не является больше, чем вы перед Отцом. Dieu l'utilise pour vous parler à vous, vous dit que vous êtes plus important dans sa présence. Но Бог может использовать их, чтобы говорить, насколько вы важны для Бога. J'aimerais ouvrir cette parenthèse-là pour que vous sachiez dans quelle école nous avons grandi dans la compréhension de la parole de Dieu. Просто хотела сказать, чтобы вы могли понимать только бы учение, в котором мы выросли, чтобы понимать Слово Божье. Chacun de nous doit avoir ce désir-là de connaître Dieu et d'entendre de la part de Dieu personnellement dans votre relation avec votre Père Céleste. Каждый из нас должен иметь вот это желание познать Бога, иметь это личное отношение с Ним. Philippiens chapitre 2 verset 13 dit celui qui crée en nous le vouloir et le faire.
Филиппийцам 2 глава, 13 стих. C'est lui qui crée en nous le vouloir et le faire. Написано, что Бог производит в нас хотение и действие. C'est le Seigneur, notre source, le Saint-Esprit qui crée en nous le vouloir et le faire. Потому что это Бог, Дух Святой, который является нашим источником, который будет производить в нас вот эти хотения и действия по своему благоволению. C'est pourquoi, bien-aimé, je voudrais clôturer ici. И за это, возлюбленный, я буду здесь заключать. Enfants, jeunes, adultes, Дети и молодежь, и те, которые уже взрослые. il n'y a pas d'autre inspiration que la parole de Dieu par le Saint-Esprit. Нет другого вдохновления нас, как верующих, кроме как Слово Божие через Духа Pour que nous Святого. demeurions dans la foi Чтобы мы могли пребывать в вере. et que nous puissions vaincre toutes sortes de persécutions, des souffrances, comme Paul le dit. Le Seigneur va nous en délivrer de toutes. Чтобы мы могли иметь победу над всеми искушениями или страданиями, которые мы проходим, потому что Бог избавит нас Parce от que всего. nous avons appris à mettre foi en Dieu. Потому что мы научились верить и доверять Богу. Nous ne mettons pas la foi dans l'immeuble dans lequel nous allons dans l'église. Мы не ставим нашу надежду или упование на здание церковное. Parce qu'il y aura un moment où on n'aura pas l'église. Потому что момент, когда мы не сможем физически собираться. Et le moment arrive où peut-être on va nous chasser dans les villes pour que nous ne puissions même plus prier. И, может быть, будет время, когда мы даже не сможем молиться открыто. Est-ce que nous allons chasser Dieu de notre cœur pour dire que nous n'avons plus confiance en toi? Будем ли мы выгонять Бога в нашего сердца, что больше тебе не доверяю? Paul nous donne un témoignage Но апостол Павел дает нам свидетельство par l'inspiration de la parole et le Saint-Esprit. через вдохновление Духа Святого. Restons fidèles dans la permanence, dans la foi. Говорит, оставайтесь постоянным и верным в вашем вере. Bien-aimés, je prie pour vous. Возлюбленный, молюсь за вас. C'est une tâche particulière que Dieu nous donne en tant que berger de brebis. Потому что Бог дает нам определенную миссию, как пастухами. Quand je prie pour chacun de vous, Когда я молюсь за каждого из вас, je dis, Seigneur, я говорю, Господь, aie le chemin vers le cœur de tel, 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 tel. Aie un chemin, l'accès au cœur de telle personne, telle personne, telle personne. Открой путь вот к сердцу или к сердцу вот этого человека и этого, и этого. Que cette personne ait une communion avec toi Чтобы этот directement. человек смог иметь это как бы прямое отношение с тобой. Qu'il entende ta voix. Чтобы мы могли слышать твой голос. Nous allons prier à la fin de ce message. Давайте помолимся в заключение. Et j'aimerais que tu saches, Я хочу, чтобы ты знал, sans le Saint-Esprit, то, что без Духа Святого nous sommes perdus. мы потеряны. Mais avec sa grâce, Но с Его благодатью, sa présence, с Его присутствием, son inspiration, Его вдохновлением, nous serons des vainqueurs toujours. мы всегда будем победителями. Père, nous te prions ce matin, ce soir. Отец, мы молимся в этот вечер. Je prie pour ton Église, Я молюсь, Господь, за Твою церковь, pour mes bien-aimés, за моих pour возлюбленных moi-même, Père. и за себя также, Господь. Aide-nous à entendre ta voix. Помоги нам, Господь, слышать Твой голос. Aide-nous à avoir, Seigneur, la conduite après l'enseignement. Помоги нам, Господь, иметь это поведение, которое будет по учению. Laisse que nos actions soient dignes de la repentance que nous avons reçue. Пусть, Господь, наши действия будут отражать это покаяние, которое мы приняли. Aide-nous à marcher dans la douceur et l'amour sincère. Помоги нам, Господь, ходить в великодушии и в любви. Et aide-nous, Seigneur, à demeurer fidèles et permanents dans la constance, dans toutes sortes de persécutions et И souffrances. помоги нам, Господь, оставаться постоянными и верными, несмотря на гонения или страдания, с которыми мы можем Et проходить. que le Saint-Esprit soit notre inspiration. И пусть Дух Святой будет нашим вдохновлением. Que nous ayons cet accès direct vers le Saint des Saints dans ta présence Чтобы à tout moment. мы могли иметь этот доступ в Твои святые, Господь, в любой момент. Merci Seigneur Jésus Спасибо, и Господь Иисус, pour le sacrifice de la croix, за жертву Христа, pour le sang qui a coulé pour nous donner l'accès au Saint des Saints. за кровь,
кровь Твою, которая была пролита, чтобы мы могли иметь доступ к Тебе. Pour ce sang qui crie pour chacun de mes frères, mes sœurs ici présents. За кровь, которая взывает на брата и сестру, все те, которые здесь находятся. Pour ce sang qui a été répandu afin que l'Église soit triomphante. За кровь, которая была пролита, чтобы церковь могла победить. Merci Seigneur. Спасибо, Господь. Bénis ton peuple. Благослови Твой народ. Et laisse que cette parole encourage le cœur de tes enfants. И пусть это слово обладает сердца Твоих детей. C'est par le nom puissant de Jésus que nous t'avons ainsi prié. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Amen. Аминь. Amen, amen. Аминь.